Добрый день всем зрителям канала «Россия» и с праздником Рождества Христова. Сегодня в гостях у камина владыка Вениамин, епископ Пензенский Кузнецкий. Добрый день, Ваше Преосвященство. Спасибо за возможность в этот прекрасный, великий православный праздник приветствовать вас в этой студии. И, конечно, разрешите вас поздравить с Рождеством Христовым. Спаси Господи. И позвольте мне поздравить вас, ваш коллектив, а также всех жителей Пензы и области светлым, радостным праздником Рождества Христова. Сегодня мы празднуем Рождество Христово. Христос, Богочеловек, младенец, родился в Вифлееме, и отсюда начаток нашего спасения. Для чего пришел Христос в мир? Дабы собой спасти весь мир, даровать нам жизнь вечную, вечное блаженство в доме Отца Его. Почему именно Рождеству Русская Православная Церковь придает такое огромное значение? Я думаю, не только Русская Православная Церковь, а вся Православная Церковь, весь христианский мир чтит праздник Рождества Христова. Я должен сказать, что праздник Рождества Христова на Западе католический, протестантский мир чтит больше, чем Пасху. Потому что в этот день, день Рождества Христова, мы понимаем, что Господь, Отец Небесный, выполнил все обетование, данное, начиная от Адама и через пророков в Ветхом Завете, и прислал Сына Своего Единородного, возлюбленного, который спасает мир. И мы радуемся, мы ликуем, мы празднуем, и в этот день мы стараемся сделать что-то особое, доброе, приятное для деток, в первую очередь, чтобы они запомнили этот день Рождества Христова и радовались так, как радовались дети, когда услышали весть, палестинские дети, когда услышали весть о Рождестве Христовом. Рождество Христово – это один из 12 праздников. Праздник начала нашего спасения. Остальные праздники – это уже как бы другие вехи. Но первые веха – это Рождество Христовое. Ну, а Пасха у нас Христова – это праздник, торжество и торжеств. Но 12 великих праздников входит Рождество Христово и самый главный праздник из 12. Вслед за Рождеством начинаются святочные дни, они продлятся до Крещения. Скажите, а святочные обычаи имеют отношение к православным традициям? Каждый народ по-своему празднует этот великий праздник и празднует святки. На Руси это особые дни. Мы молимся в храмах, мы радуемся, но и люди ликуют, веселятся, потому что для них это праздник. И в каждом местности свои традиции, свои какие-то нюансы, которые в эти дни они исполняют и празднуют праздник Рождества Христова. Потому что это радость о родившемся Христе Спасителе. Вместе с Рождеством Русская Православная Церковь начинает и новолетие. 27 декабря в Успенском кафедральном соборе прошло большое епархиальное собрание, на котором подвели итоги 2011 года и наметили планы на год уже наступивший. В чем вы видите, во-первых, главный итог 2011 года и, на ваш взгляд, какую основную задачу должно решить пензенское духовенство в году 2012? Прошлый год, 2011 год, он был у нас сложный. Приходилось очень много делать дел. Но в первую очередь это строительство новых храмов, созидание новых приходов. За это время у нас открылось около 100 приходов. Есть возможность в эти села, эти храмы, или просто пока где-то у храма, а какие-то молитвенные здания, приезжать священнику, совершать божественную литургию, даровать людям радость духовного общения с Господом. В прошлом году у нас и открылся Успенский женский Нижеломовский монастырь, что тоже большая радость для нас. Возрождаются наши святыни. Мы видим, имеем возможность и видим путь к Царству Небесному.
Также большая радость в прошлом году – это то, что около 60% детишек начали изучать основы православной культуры, основы нашей духовной традиции. Это предмет культурологический. И мы, зная нашу культуру, наши традиции, наверное, молодые люди не сделают непотребных деяний, а будут в вере Христовой любить ближних своих, заботиться о родителях, делать добрые дела. Также мы перешли в прошлом году в новое здание семинарии. И что самое главное, мы были пятое учебное духовное заведение, пятая духовная школа в Русской Православной Церкви, которая перешла в новый процесс обучения. Это бакалавриат. И мы надеемся, что в этом году, в феврале, мы получим лицензию и будем выдавать дипломы студентам государственного образца, который дает право священнику не только служить в алтаре, но также идти преподавать и православную культуру, и другие предметы и в школах, и каких-то других учебных заведениях. Это очень сложный был процесс, очень трудный процесс, но, слава Богу, мы этот процесс преодолели и передали все документы в прошлом году в Министерство высшей школы, и теперь остались чисто технические моменты там, в Министерстве, чтобы получить лицензию. Что касается планов на год, только что наступивший, перед пензенским духовенством, какие стоят задачи? Забота всех пастырей. Это есть их слово Христовой истины. Заботиться о людях, заботиться о том, чтобы люди знали заповеди Божьи и по ним жили. На каком этапе сейчас находится строительство первого храма Пенза Спасского кафедрального собора? И что, может быть, нужно сделать в настоящее время, чтобы усилить, ускорить этот процесс? Заканчивается строительство колокольни. Сейчас самый большой колокол и другие колокола на колокольне. И их звон будет раздаваться фактически по всему центру Пензы. И те жители нашего города будут слышать этот звон, призывный звон, и, надеюсь, они вспомнят о Господе, родившемся в Вифлееме, и будут посещать наши храмы. Проблема, как везде при строительстве, это финансы. Вы сами понимаете. Я очень благодарен тем людям, которые купили кирпичики, которые перевели какие-то средства. В этом плане прихожане и представители церковного совета обратились к многим нашим жителям нашего города, и многие из них откликнулись. И какие-то суммы они перечислили на строительство этого собора. Я благодарен, конечно, руководству области во главе с губернатором Василием Кузьмичем, который искренне имеет желание, чтобы возродился кафедральный собор, возродилось сердце города Пензы и сердце нашей епархии, нашей области. Также руководству города и всем тем людям, которые помогают возрождать этот прекрасный храм. Я надеюсь, что с Божьей помощью мы в 2013 году к юбилею мы сумеем в день престольного праздника, возможно, еще не в Черне будет храм, но мы все-таки там совершим первую божественную литургию. И это будет радость всех наших сердец, всех наших верующих, всех тех людей, которые внесли свою лепту в возрождение дивной святыни. С вашим приходом на Пензенскую кафедру заметно оживилась епархиальная жизнь. Вы ведете строительство храмов, активизировали работу с молодежью, под вашим руководством создаются и действуют многочисленные общественно-религиозные организации. Вот скажите, с введением всех этих новшеств удалось ли добиться желаемого результата? Я думаю, наверное, было бы с моей стороны не мудро сказать, что удалось. Мы только делаем что-то. Очень много еще надо делать
с тем, чтобы жизнь православных людей изменилась, чтобы вот то прошлое, которое накопилось в течение 70 лет, когда правили нашей страной безбожные правители, изменилось. Ведь трудно воспитывать нового человека, человека-христианина. Но я должен сказать, что слава тебе, Господи, активно работает Союз православной молодежи, Союз православных женщин, врачи православные, и они делают свое дело. Может быть, это не всем видно, но их труд очень заметный, и я им очень благодарен. Но также труд и наших батюшек. У нас очень активно работает и социальный отдел во главе с отцом протодиаконом Александром, и отдел по связям с воинством нашим, с милицией, с другими военными организациями. И другие отделы, просветительский отдел, миссионерский отдел. И люди трудятся, и плоды их, может быть, не сегодня будут видны, а будут видны чуть дальше, но их труд нельзя не оценить. Это очень положительная динамика в них идет. К сожалению, в один день мы не можем переродить или сделать все так, как мы хотим. Все это проходит время, и, к сожалению, в один день ничего не сделаешь. Но работа идет. Слава тебе, Господи! Владыка, какой вы видите работу в приходах? Хотелось бы, чтобы работа на приходе, служба и работа духовная была такой, какой была она до 17 года. Ведь вы знаете, в каждом приходе до 17 года была богадельня, Божье делание. Когда пожилого человека, старика или старушку, не отдавали в единый комплекс, где живут тысячи людей разных отношение к жизни, разные по духовному мировоззрению, селили в одну палату. Они не были оторваны от почвы, той почвы, на которой они родились, жили и продолжают жить до того времени, пока у них не стало сил. Их взяли под опеку храма, общины, и они не уехали неизвестно куда. Как я говорил, активно работает Союз православной молодежи. У нас где-то 40 человек, молодых людей, трудятся на зарплате в храмах и заботятся о юношестве. Это тоже благое дело. А также у нас активно работают и социальные работники, которые берут на учет всех стариков, всех тех, которые нуждаются в помощи. И эти социальные работники фактически в всех храмах Пензы уже есть, и многих других храмах, районных, в нашей Пензенской области. Сложно, трудно, новое делание. И я надеюсь, что все-таки мы выполним благословение Святейшего Патриарха и решение Собора Архиерейского о духовной такой жизни наших приходов. Владыка, не так давно в Москве был просто небывалый ажиотаж, когда привозили поезд Богородицы. Как вы считаете, с чем этот ажиотаж связан? И действительно ли он небывал? Вы знаете, слово «ажиотаж», мне кажется, немножко неуместное. Люди тянулись, люди хотели получить благодать от пояса Пресвятой Богородицы. И вы знаете, давайте обратим так, руку на сердце положим. Придут на какой-то митинг в Саранске. 100 человек, 1000 человек, 2000. А ведь в том же Саранске люди стояли по 17 часов, это наши пенсяки, у пояса Богородицы. В Москве люди стояли по 1,5 суток. Слава Богу, были автобусы, где можно погреться, немножечко просидеть во время того времени, когда попить теплого чаю. Но как радостно было видеть лица людей, которые шли к святыне. Вы знаете, с Пензы мы приезжали на 3 автобусах. Это наши батюшки, это наши верующие. Нам дано было 4 часа в храме Христа Спасителя возможность совершить молебны.
Мы молились о всех пензяках, о всех жителях нашей Пензы, о всех тех, кто не смог попасть к поясу. И мы совершили 3 молебных пения. С нами приехали и верующие люди, они спокойно прошли как гости Москвы, приложились, получили благодать и помощь Царицы Небесной. Но мне было интересно смотреть на людей. Ведь чуть ли не с Воробьевых гор стояла очередь, многокилометровая очередь. И люди стояли долго, должно быть усталые, какие-то изнеможенные. Но посмотреть надо было на их лица. Это лица радостные, глаза полные радости. Они прикасаются к величайшей святыне. Они прикасаются к поясу Богородицы. Они ждут, что благодаря этой святыне они получат просимое. Кто-то получит возможность родить ребеночка, кто-то исцелеет, лень ждет от болезней, кто-то еще какой-то. Каждый человек по-своему приходил своими проблемами, скорбями к поясу, храм Христа Спасителя, и они получали просимые, получали исцеление, благословение Матери Божией. Это очень важно. Дорогие отцы, братья и сестры, позвольте от всего сердца поздравить светлым, радостным праздником Рождества Христова. Пусть росшийся в Вифлееме Христос-младенец дарует всем нам крепость сил, милосердие Божье, сохранит нас на многое благое лето. Храни вас Господь, с праздником!